Слава Иисусу Христу, дорогие братья и сестры! Слава Богу навеки! С вами на своем YouTube-канале я, священник Александр Широков. Сегодня мы поговорим о том, что человеку делать. Вот мы с вами знаем, что Бог ищет наше сердце, ищет твое, мое сердце. Он ищет и жаждет нашего духа. И Бог говорит, человечество, человек, который отказался или которая отказалась от жизнеобеспечения со стороны всемогущего Бога, оно не понимает, зачем оно существует. И тем не менее оно страшится смерти. Нет ни поддержки, ни помощи. Но человечество, да и человек, в общем-то, как персона, все же сопротивляется, чтобы навеки закрыть свои глаза, и храбрясь, и, скажем так, растягивая свое существование, низменное существование в этом мире, в телах, живущих совершенно без духовного сознания в душах. Вот каждый, кто живет, он живет подобно таким людям, без надежды. Он существует подобным образом, бесцельно, бесперспективно совершенно. Ведь есть только святой Бог в предании. Есть святой Бог, который придет спасать тех, кто стонет в страданиях и отчаянно жаждет его пришествия. Такая вера, она не может притвориться в жизнь в людях, которые существуют бессознательно. Однако люди все же стремятся к такому. И всемогущий милосерден по отношению и к таким людям, и к их проблемам, к тем людям, которые глубоко страдают. И в то же самое время он сыт по горло такими людьми, которые не обладают духовным сознанием, так как это вынуждает ждать ответа от человеческих существ слишком долго. Он желает найти и отыскать ваше, мое, любое сердце человека и любой дух человека. Добрый дух, конечно. Он хочет принести тебе пищу и воду, хочет разбудить тебя, дабы ты больше не испытывал ни жажды, ни голода. И когда ты уже истомился и начинаешь ощущать запустение этого мира, то Господь тебе говорит: сын мой, не впадай в замешательство, не плачь. Всемогущий, Он милосерден по отношению к людям, которые глубоко страдают. И в то же время Ему надоели эти люди, не обладающие сознанием, так как слишком долго приходится ждать от них отклика от этого человечества. Он желает найти, отыскать наши сердца и наш дух, принести нам пищу. Он хочет разбудить нас, дабы мы больше не испытывали ни жажды, ни голода, никакой нужды в нас не было. И когда человек уже истомился, когда он начинает ощущать свое, скажем так, унылое состояние и запустение этого мира, то Господь говорит: не впадай в замешательство, не плачь, не унывай. Всемогущий Бог
найдет тебя, поможет тебе. Хранитель в любое время с распростертыми объятиями встретит твое прибытие. Он всегда на страже, Он рядом с тобой. Ожидая твоего возвращения, Он ждет именно того дня, когда к тебе вернется память, и ты, как блудный сын, осознаешь, что произошел от Бога, и что когда-то ты ушел блудить, что когда-то ты потерялся, упал на дороге без сознания, и все твое растащили, и ты должен получить Отца, когда ты к тому уже осознаешь, что Всемогущий всегда смотрел и долго очень ждал долго твоего возвращения. Он смотрел за собой в отчаянной тоске, ожидая ответа, но зачастую не получая его. Бдение, конечно, его бесценно, оно и ожидание его бесценно, оно совершается ради сердца и духа человеческого. Возможно, что бдение это бессрочно, а возможно, оно уже подходит к концу, и твоя свеча догорает. Но ты должен точно знать, где именно находится твое сердце и твой дух в данный момент. Чтобы обратиться к Богу, обратиться к Всевышнему, может быть, даже с последним криком: «Господи, помилуй! Господи, помоги мне!» И ты можешь быть уверен, что Господь придет, Господь поможет. Ты не будешь одинок, ты не будешь забыт и оставлен. Пойми это и иди к Богу навстречу. Благословение Господне на вас, Его любовью, Его милосердием, Его благодатью и человеколюбием да пребудет Господь вместе с вами, дорогие братья и сестры. Аминь и слава Богу навеки.